Вітаю всіх, хто зайшов переглянути це відео. Вважаю, що прийшов час підвести ітоги всім видінням, якими я з вами ділилася від початку війни. Коли є вже результати, коли є видіння, які вже справдилися, і що очікує нас надалі, я опускаю ті видіння, які происходили прямо на наступний День, або якщо ці, ці ведіння були передбачені на 9 днів поспіль, я про них казати не буду. Це те, що стосується подій, достіжень Збройних сил України ГРУ у Чорному морі по збиттю літаків та гвинтокрилів. По влучанню по аеродромах, аеропортах на території Росії да, я про це казати не, не буду. Опускаю. Також опущу той момент, що на початку війни, а потім всередині, я казала про те, що на другий термін після Зеленського піде знову Зеленський. Але я не могла пояснити, чому так буде. Зараз ви всі бачите, що це сталося, і ви розумієте, чому. Так, сталося. Отже, те, что касается вединь. Так, я прописала, и я бачу, что я дещу все-таки позабывала, але головне. Вединя. Один убежит, двое одинаковых с лица, как с одного ларца. Типа, о чем это было? Это было о том, что Пригожин убежит, и он убежал. И я рассказываю в видео в своих соцсетях, как это происходило. Двое одинаковых с лица означает, что это Пригожинская правая рука и левая рука. Это два командира. В одном ларце это тот самый вертолет или самолет, который был сбит и там, где они погибли. Так, справдилось. Дальше. Все, что произошло, происходило и еще происходит с Запорожской и Каховской ГЭС, все, все это уже произошло. Примерно, смотрите, примерно то, что касается Запорожской, гидро... Господи, не Запорожской, Каховской гидроэлектростанции, ведение было таким что будет очень реветь Днепр. Я считаю, что это уже случилось, и это было на Каховской ГЭС. Считаю, что Запорожскую прям такие масштабные разрушения должны избежать. По крайней мере, последнее, что я предсказывала до конца Весны 2024 года произойдут у попадания в Дамбу, Днепровская ГЭС в Запорожье. И было очень непонятно. Показывали очень масштабные разрушения, которые вдруг переходили, что они будут помирными умеренными относительно каховской гэс и было непонятно после того как это случилось кстати 1 числа июня то есть да я говорила до конца весны случилось на один в ночь в ночь с 31 на 1 оказалось что э, у рашистов пошло что-то не по плану поэтому и показывали нам что угроза такого масштаба есть, но все будет умерено. И что случилось, сто процентов, что я говорила, это влучание ракетами. Я говорила про три, ну, по-моему, было их две. И что пострадают жилые дома. И это тоже случилось. Дальше. То, что касается атомной электростанции Запорожской, которая находится в Энергодаре. Утечки были и не одни. Если вначале это было что-то уж очень такое умеренное и быстро очень ремонтировалось, поднимайте новости, смотрите, там об этом уже написано было давно. То, что касается утечки э радиации из-за воды и в воду, которые произошли от сегодня назад отсчитайте примерно месяца 4-5. Это, произошло это на одном из крайних блоков, первый или шестой. Вы также можете видеть эту информацию. Вам просто не договаривают, что произошло конкретно. Либо они, либо нам не договаривают. Но это случилось. Радиацию показывали умеренную, не такую, как в Чернобыле. Она пойдет по воде, ну, естественно, в почву, естественно, немножко пойдет она по воздуху. Радиус от атомной электростанции, включая через Запорожье, до околиц места Днепра. Днепро. Возьмите этот радиус и от энергодара обведите, то есть вот туда пошло меньше, туда пошло меньше этой радиации. Ищите новости в Запорожье, качество воздуха и качество воды. Это все и есть та самая радиация. Те, кто находились там на атомной энергостанции весь этот период, и когда это произошло, из жизни будут уходить. Будут уходить очень тяжело, очень болезненно. Дальше. Это чтобы ничего не упустить. Я помню все свои видения, которые я прописала прямо несколько минут назад, чтобы вам рассказать все. Дальше. А, так. Значимые. То, что я говорила, опять таки, в начале войны. Значимые события в середине июня, в середине черва, червня когда будет тополиный пух, связанные с приходом мира в Украину. Сейчас мы все с вами знаем, что едет президент Зеленский в Швейцарию на саммит мира. Дальше. Как мне это было и показано, что Автобус это Украина. В нем сидят люди, пассажиры, и сидит за кермом пан Зеленский. То есть он руководит Украиной. Да? И он вместе с нами, по этим передрягам, колдобина разбитая дорога едем. Мы по войне, по этому хаосу. Резкий обрыв. Мы зависаем на короткий промежуток времени и очень плавно опускаемся в жизнь гладкую и мирную и происходить это будет когда будет тепло зеленский машет рукой вот так и уезжает убегает уходит в сторону запада вот это сейчас все и происходит мы с вами зависли на короткий промежуток времени между сумасшедшим хаосом и миром. И происходит это в теплый период времени, когда зеленая трава, зеленые деревья, солнце светит, очень тепло, жарит. Вот момент, когда совпадает все это, когда едет Зеленский. Дальше. Средина липня очень жестокие бои невероятно жестокие, какие только могут и не могут быть. И таких боев еще за период войны не происходило. Следите, это будет происходить, и вы поймете, что увидите, что я говорю правду. Россия подставит своих российских военных касательно этих боев чем? бои будут проиграны, и Россия скажет, что российским войскам не дошел приказ отступить наступление, отставить наступление, либо отставить, удержать те позиции, которые есть. Таким образом, виновата будет рация, а Кремль типа не виноват, и типа это не было в планах эти достижения не были в планах Кремля, и они не являются проигравшей стороной. Но это будут решающие бои, которые перейдут на август и, возможно, вересень, серпень, вересень. Очень жгучие в, лип, в липне, в июле, которые, естественно, это не один день могут сместиться в верес, серпень, в потому что 8-9 месяц считаются вы решальными, решительными касательно завершения войны на поле боя. Дальше. Россия распадется. Большие куски будут отходить в вольную от эрефии, маленькие кусочки будут откалываться. То, что уже некоторые страны, делают такие заявления, что хотят отсоединиться от Российской Федерации, вы тоже уже это можете наблюдать в разных каналах, в соцсетях, на YouTube-канале. Смотрите, это уже происходит, то, что я говорила. Дальше. Я говорила «Церкви звернуться», «Че оказалось в 2017 году», «Що це означает», и вы все это бачите, «звернуться». Церкви очистилися, з них пішли несправжні звернулися. Нарешті ті, що несли іскажені проповіді своїм посетителям, прихожанам, да? наконець-то все звернулося, звернулося, перевернулося. І ви це бачите. Далі. Влада в Україні очиститься від Криз З 2023 року по 2025 рік на 90%. І ви все це бачите. Хтось тікає, хтось там зворачує свої е, якісь бізнеси і ще там да, когось звільняють і все таке інше. 10% е, е, Уйдуть до 2027 року, в 2027 році пройдуть воєнні дії, але не на території України, але саме вони нам нагадають про війну, яку ми пережили, і поставлять нас дальше прямувати на путь істини і не звертати із нього, тому що в 27 році може бути така. штука, как искушение. В 30-м то же самое будет. Дальше. Люди в России восстанут против законов Российской Федерации и против своих властителей, против своего Кремля. Вы прекрасно видите, что начиналось с маленьких митингов. Эти митинги увеличиваются в разных регионах. Люди повстают. Военные действия, я говорю, да, введение. Военные действия перейдут на территорию Российской Федерации. И вы видите, что эти военные действия на территорию Российской Федерации уже перешли. Дальше. Россияне перешли в том виде, что у них происходят, да, вот э, взрывы э, э, их разных заводов, э, да, пароходов, аэродромов, аэропортов, там, где стоят вот эти вот склады, и все такое, да. Э, дальше. Э, э, легионы, вот эти легионы свободы проводят военные действия именно на территории России. Да, произошло, произошло. Дальше. Россияне будут бояться выходить из домов, потому что их жизням будет угрожать смерть от своих же. В новостях, в разных соцсетях вы можете видеть, как с военных действий, с войны, с СВО вернулись так званые герои, которые уже терроризируют своих соседей и даже убивают. Видите? Дальше. Видение такое: Ты еще на червоней площади пидепит землю. Наразе. Це може означати, що під землю піде або сам Кремль від якихось дій, або під землю піде Ленін, або під землю піде Путін. І це станеться дуже скоро. Дальше я говорила о том, что придет время, и это будет знаком, что война заканчивается. когда на сцену выведут Цапа вид и Цапив вид Бувайл. И Кремль будет кричать, что виноваты они, а мы не виноваты. И вы все видите, какие сейчас происходят в Кремле, там при Владе, кто сумасшедшие чистки арестовывают, убирают, эм, вменяют вину генералам, полковникам, подполковникам за то, что они нарушали правила ведения, правила ведения войн и обстреливали мирное население да, в Украине и обычные жилые дома. То есть уже Кремль начинает кричать, верещать, что они не виноватые, а вот эти виноватые. Впереди у нас что вынесут главного ЦАПа Витбувайла, это куклу Пу. Дальше. Путина ликвидировали на протяжении некоторого времени, вводя ему маленькие дозы инъекций. Делали это две женщины, замовный комбув, один мужчина, который и очень далеко. Как говорят на сегодняшний день, что сейчас пойман человек, который делал покушение на Путина и его вылавливали полгода. Отсчитайте полгода назад. Это то время, когда из жизни ушел Путин. Я об этом говорила, что он уйдет 25 октября. Ошиблась я только на один день. Сейчас, почему вдруг споймали человека, который имел, делал покушение на Путина и ловили его именно полгода? С чего вдруг? Значит, что-то произошло. Чего вам не говорят. И похоронить Путина должны были в январе 2024 года. Так как война затянута искусственно, то, естественно, эти похороны перенеслись. Дальше. Звильнение территорий, на, на які зашли оккупанты с самого начала войны. Війни. Я казала, що звільнятися території будуть, нібито дивишся фільм в зворотньому порядку. Отже, половину звільнених територій заходите в новины, заходите в любую мою соцсеть, смотрите видео, либо картинка, фотография, где прописано, когда была захоплена, захвачена тот или другой регион, и когда он был освобожден, звильнен, деоккупирован, и это действительно происходило, как будто бы ты смотришь фильм в обратную сторону, и я там пишу, какие территории будут следующими звильняться, то есть Захоплый не извиняться. Это все тоже, как фильм смотришь в обратном порядке, за исключением того, что будет переставлено местами Крым и Луганск-Донец. Луганск-Донец вместе Крым. То есть будет сначала Крым, а потом будет Луганск-Донец. Крым будет как бы украинский и как бы самостоятельный. Как это будет, вы увидите позднее, но это будет. Так, дальше. Все ли я сказала? Я говорила о том, что будет две зеленые жертвы. Две зеленые жертвы это залужный и зеленский. Каким образом они окажутся жертвами? Не в том плане, что они уйдут из жизни. Покушения, да, были и будут, и угрожает большая опасность пану Зеленскому, особенно в период, когда он будет ехать на саммит. Вот. Каким образом залужные Зеленские станут жертвами, вы поймете это немножечко позднее. Вы это все увидите, да. Ну, то есть они принесут себя сами в жертву заради того, чтобы наконец-то в Украине пришел мир, чтобы все шишки посыпались как бы на них. И еще две жертвы ради того, чтобы наконец-то в Украине начался мир, это Два холма, которые находятся рядом, то есть это две территории украинские, которые отдадут намеренно как жертву э, России с Кремлю. Но, не волнуемся, это будет временная жертва. Вы слышите меня? Это будет временная жертва. Когда вы это увидите и узнаете, то вы будете знать, что это временная жертва ради того, чтобы мир пришел в Украину. Дальше. Десятый, одиннадцатый месяцы завершальни. Когда закончится война? Десятый, одиннадцатый месяцы завершальни. Когда закончатся жнева? Взагали. Всі жнива на полях, коли закінчаться, тоді і закінчиться війна. І це листопад листопад 2024 року. Люди, які виїхали з окупованих територій, вже в січні 2025 року зможуть повертатися в свої домівки, якщо вони вцілілі і якщо у цих людей є величезне бажання. А можливо, і у грудні 2024. Сподіваюся, що я нічого не забула. І я вам, як завжди, дуже бажаю зберігати світло у ваших душах, любов у ваших серцях, віру в Збройні Сили України і в перемогу України. На все добре!